Перед тем, как отправиться спасать учителя, Сяо Янь получил третье небесное пламя и достиг уровня предка. Так он повысил свои шансы на успех. Но как же он доберется до третьего пламени 3000 звезд? Побывав в Академии Дзянань, он узнал, где искать себе следующую огненную сущность – в башне эликсиров, огромной фракции сильнейших алхимиков континента. Горящее пламя 3000-летий или 3000 звезд не из простых. Эксперты башни эликсиров обнаружили, что запечатанное им пламя обладает страшным интеллектом, и с ним сложно иметь дело. Поэтому после определенного обсуждения они решили распределить право для поглощения этого небесного пламени. Распределить право на поглощение? Значит, башня эликсиров на самом деле решила позволить другим экспертам попробовать подчинить его. Разумеется, есть и некоторые ограничения в распределении. Каждые 30 лет на континенте проходит грандиозное собрание пилюль, которое очень сильно влияет на мир алхимиков. Подобные сборы редко можно встретить. Нечетное количество гениев со всего континента принимают в нем участие. Кто пройдет успешно, станет известным по всему миру. Давным-давно учитель Яо Лао стал чемпионом в своем поколении. Именно с того момента он стал личностью мирового масштаба. Сяо Янь в очередной раз поразился, он не ожидал, что наставник принимал участие в так называемом «собрании пилюль». Если участнику удастся войти в первую десятку во время соревнований, то он сможет заполучить право на подчинение горящего пламени 3000-летий в качестве высшей награды со стороны башни эликсиров. Естественно, Сяо Янь захотел попробовать. Это единственный законный метод, чтобы заполучить эту огненную сущность. Сяо Янь медленно выдохнул. Он не прочь посоперничать со своими ровесниками, особенно если на карту поставлена возможность поглощения привлекательного пламени 3000 звезд. Собрание пилюль – это самое важное соревнование в мире алхимиков. Хотя нынешние навыки Сяо Яня можно посчитать выдающимися, войти в десятку сильнейших не так-то просто. Разумеется, Сяо Янь обязан хорошо подготовиться к этому путешествию. Центральные равнины далеко не то же самое, что империя Дзяма или регион Черного края. Здесь Сяо Янь никого не боится, но на центральных равнинах море экспертов куда сильнее его, поэтому Сяо Янь отправился туда немного позже, а по дороге с ним приключилось множество интересных происшествий. И все же, главная его цель – башня эликсиров. Она располагается в городе под названием «Город эликсиров». В нем самая высокая концентрация алхимиков на всем континенте. И вот, наконец, Сяо Янь добрался до центральных равнин. Центральные равнины были центром континента Доуци. Штаб-квартиры сильнейших фракций в основном располагаются именно здесь. Самые известные в округе фракции – это Долина Звука и Долина Горящего Пламени. Именно эти две фракции здесь властвуют. Прибыв в святой город эликсиров, Сяо Янь обнаружил, что через несколько дней начнется тест 5 великих кланов. Также Сяо Янь должен получить знак ранга алхимика, выдаваемый башней эликсиров. Это далеко не тот же значок алхимика, как в империи Дзяма. Значок башни эликсиров несравним с ним. Требования башни эликсиров исключительно жесткие. Именно из-за их строгих требований их значок широко используется на континенте. Его влияние безгранично. Если Сяо Янь хочет принять участие в сборе пилюль, то должен обладать соответствующим знаком, иначе его не допустят. Сяо Янь в задумчивости стоял с руками за спиной. Он задрал голову и наблюдал за яркими звездами. Я даже малейшего колебания не ощутил от пламени 3000-летий с тех пор, как переступил границу святого города эликсиров. Полагаю, он должным образом запечатан могучими экспертами башни эликсиров. Горящее пламя 3000-летий, по легенде, происходит от звезд. Во время своего создания оно появилось далеко за пределами планеты. Лишь спустя некоторое время Сяо Янь понял, что оно скрывается в звездной зоне города эликсиров. Именно там запечатано пламя 3000 звезд. Интересно, что этим пламенем также интересовался Дворец душ. Они послали определенных людей для участия в сборе пилюль. Если им удастся занять места в десятке лучших, то наверняка они что-то предпримут против горящего пламени 3000-летий. Отделение башни эликсиров очень напоминало ассоциацию алхимиков. Сяо Янь прошел тест и получил значок алхимика 7-го ранга среднего уровня, что вызывало шок и удивление у всех остальных. Потом Сяо Янь поучаствовал в сборе 5 великих кланов и таким образом выполнил свое обещание Синь-Лань. И вот настал день собрания пилюль. Сяо Янь поборется за шанс получить небесное пламя. Он был одет в алхимический халат фиолетового цвета, который специально выдала ему башня. На его груди блестел значок 7-го уровня алхимика.
Первым испытанием было пройти и выбраться за отведенное время через область темно-серого пространства. Алхимики ниже 5-го ранга просто потеряются здесь. Человек, прошедший через это препятствие, подтверждает свою квалификацию на участие в сборе и имеет право на вход в область эликсиров. Само же соревнование происходит в некой тайной области, которая, по слухам, создана сильнейшими элитными мастерами древности. Затем, по неизвестной причине, вход в пространство был нарушен. Но тем не менее, это закрытое пространство до сих пор таит в себе настоящие сокровища для каждого алхимика. Те редкие ингредиенты, которые так сложно найти во внешнем мире, там практически валяются под ногами. Именно поэтому все алхимики рвутся поучаствовать в сборе пилюль. Что же ждет Сяо Яня в этом испытании? Пройдет ли он его? Узнаем в будущих видео. Большое спасибо за просмотр, подписывайтесь на канал и всем пока!